5 июня на 10 июня регистрация. Регистрация. Где проводится помещение? Центр бесплатный проводит. Где он находится? 194А. Это что, 50들이. 50 а, Да, Какое там помещение? сколько еще отличается? На 40, вчера мы на 40 где-то 5 Понятно. Сколько времени на 9, там по 2 человека в сразу делаю предложение. Вот, на первый завтра. Вот, да? А почему я это так назвал? Потому что тема интересна. Я хотел бы не запрошить, вы Мы приехали руководители хозяйства. Мы приехали вы приехали, вы приехали, скажем, те, кто не предназначен из числа депутатов. Очень важный вопрос извините. Если вы сделаете в том зале 40 человек, ну, это будет, знаете, мне кажется, не попаду желающим. В чем проблема? Давайте сейчас я вам сразу говорю. Вот тут, в этом месте, тут. Мы можем провести что-то. может сколько? давайте такие компромиссный вариант. У нас запись проводится, ну, то есть реестровый по запрошениям. Мы имеем данные где мы переслания, буквально всем, кто людей действительно будет. И, будь ласка, кто ее обожает, потому что там ну, готовится пакет для раздаточных материалов, там готовится на каждого члена парка. Вы согласны с этим проявлением? Да. Ні, дивіться, якщо кількість то людей, тобто ми оголосили і за номер телефона 35154, хто дзвонить боєхавча, ми будемо, вчитаємо кількість, якщо кількість перевищує, наприклад, 40 осіб, значить ми проводить тут. Тому що нам треба формувати папки. ну, це не просто там euh, зібралися, поробили, там формується на кожна плена фабрика специфічна. Ні, ну ми не можемо формувати 60 нам, точно, точно кількість людей, тому що питання там різні. Там питання касаються перше, адвокатських практиків приїдуть адвокати, е, які будуть освітлюватися. У нас 18 гарів села. Я 15. Давайте йдемо таким шляхом. Якщо по телефону 3,5154, всі голови села, які вважають, ви всі будете зібрати. Ви вам позвонили. Дивіться, дивіться, питання в тому, що Нам это важно. Нам важно, чтобы наши головные села понимали и знали, что кроме платных результатов, нет бесплатных результатов. То вопрос с надо начинать решать с Нам очень важно понимать, что мы решили. на паре, и когда мы это можем, коллеги, я прошу внимание. это серьезный вопрос. Наши люди не имеют такой возможности. Не имеют. Да, устраиваем. А если речь говорит, что он может это сделать, вот я вам говорю, вы уже позвонили, на 20 человек уже, приглашайте еще 40 соседних районов. И давайте делать здесь. Будет, ну, не ну, 60, пойдет 58, где бабки с экономики. Это надо делать. Это не сколько вы работаете в Перцентре. Кто об этом знает? Поэтому я говорю, пожалуйста, не прячьтесь там, пожалуйста, приходите сюда, в большой зал. Собирайте максимум людей. Головы села объявят у себя. Вы знаете, сколько сегодня вопросов, сколько людей придет, которые вам позадут конкретный вопрос? Сколько сегодня людей мертвится по судам, сколько сегодня людей мертвится по собственникам и не могут пальцы не забрать. Я не знаю, как это сделать. Тут, ошла будет. А вы 40 человек планируете? Да, на... а а за... просто а, э, по проекту заплановано 30 осип. Ну, это вопрос а папы. Это то, что вы ну, это, можно, не папа и, и вам нужно, нужно подружиться. Не, ну, не давайте не без проблем. Кто-то получит папу, я отдам свою папу. Нет, смотрите, мы меняем помощью В следующий год мы собираем две группы, у которых есть план, мы можем выступать. План получается за полтора месяца с директором. То есть, Ми не можемо зібрати 60, це дуже бути представників громади. Наприклад, є у вас комісія депутатської ради. Будь ласка, наступний форум ми зберемо в кількості 60-70. Я не впевнений, що ці люди будуть. Я вам тоді медикаю. Ви мене розумієте, ми виконували 25-30, то це дуже буде просто. Слышь, я извиняюсь, Калиниченко, вот, Потанин, Потанин, да? Вопрос, вопрос, слышь, слышь, я, просто поддерживаю демаркацию. Я тоже как глава администрации точно сталкиваюсь с этими проблемами, которые я не вижу, не действительно это проблема, которую надо решать. Значит, да, понимаю нюансы организации Еще раз, говорю, если кто-то неопреновая не, не папка, ничего страшного. Ну, давайте мы, мы сразу это сделаем всем здесь мы вам поможет даже то, что вот те материалы мы вам бесплатно предоставим, если вы ну, так, нажимаете на эти папки. Это первый момент. Второй момент. Э, я предлагаю вам сейчас провести помощь здесь, и потом уже тоже администрация мы вам, вам помощь, вот когда мы выезжаем в село в приема в рамках, ну, то есть у нас тоже по плану мы должны ездить в поселам и организовать прием граждан. Это первое. Второй момент. У нас есть там земельная да У нас есть там еще ряд мотивов и поводов для того, чтобы поехать на село. То есть Мы в любой момент мы готовы быть с вами на связи, постоянно, чтобы вы видели, куда мы как едем, и чтобы тоже так же точно организовывали. И потом в следующие уже этапы будете уже там организовывать, может быть, уже на самом месте. Но сейчас... Я полностью поддерживал Владимира Павловича о том, что ну, давайте мы отойдем немножко от бюрократии, если что, давайте я позвоню там куда-кому и объясню ситуацию, что действительно это надо, и действительно надо это вот. В том формате, как предложил Владимир Павлович, что действительно 20 человек уже есть. Ну, по вопросам папок и еще, еще чего-то поможем, по вопросам э, изменения плана, это все. Я виноват, мы с Владимиром Павловичем виноват. Хорошо, давайте дальше. Вы не виноваты, мы не виноваты. Мы настояли.

Человек сюда приехал, как раз туда не и не будет, я не сказал. Я чувствую, что если бы их двое-трое на те они бы по-любому, не Есть информация. Виноваты мы, хорошо, они виноваты, они заставили Давайте, Давайте переговором, а прямо по району через течение с той же самой информацией мы Хорошо, если, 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 зайдут э, головы стола, вы их выявите? Нет. Нет? Я, я, думаю, что из того формата 40 человек мы разместим. Я уверен, что мы разместим. Я не помню, что у нас Николаев, я не помню, что Николаев... Сергей я не помню, что ваш адрес нашего... Дали 40 человек. <traveled> Даже наши не а, Ну вот. А, Двадцать Двадцать человек, все, все, Скажите, мы провели, э, такие, как бы, широкий, дуже, аспект паспортизации э, детей особенно из неблагополучных семей. Регистрировать их без э, паспорта и свидетельства о не можно. Mm -hmm. Чи вы складаете исковые заявления, чи только консультативно? Mm -hmm. <головок> можно. Я вам скажу, у нас адвокаты, я вам скажу по фамилии, а потом идете, в судовом порядке mm -hmm. повязывают паспорт христи, и стил, это делать. Mm -hmm. Мы составляем и исковые заявления, и представительство интересов судей. Mm -hmm. Отправляете людей до нас. Сергей Вот вам сейчас пример того, чего вы, чего, чего вы находите по непонятным причинам. Даже голова слова. Очень важный вопрос, она его не знает. Это значит, что люди, которые живут у нас, не знают, что у вас оказывается есть рыбака, и вы не только консультируете, а вы еще и спиной заявление составляете. Вот у меня два варианта. Либо вы работаете где и вы был... тогда какой-то такой существовой бюрократ, который вот решил вот так. Вот так. Вот почему не могут присутствовать людей? Вы для кого проводите для квоты, для канадцев, это для наших людей. Если для наших людей, тогда будете любезны послушать этих людей и соберите помещение, которое позволит максимально собрать. Если вы этот форум делаете для бумаги, для отчета, для ваших менеджеров, ну тогда собирайте свод по протоколу. Давайте тогда подходить к этому, к этому вопросу, надо подходить не по чиновничеству, а по государству. А я вам еще раз на примере показывал очень важные вещи. Мы просто не информированы. Вы работаете Вот мы не знаем, что вы работаете. Мы не знаем, чем вы занимаетесь. Мы не знаем ваши полномочия. Если полномочия не знаю я, и не знаю даже слова, то поверьте мне, что это никто в районе не знает. Мы, я вам получу 15 минут среди встреч, что расскажите о своих возможностях широкому кругу людей. А вы мне расскажете, что у вас папа кислота. вот вы мне там еще чего-то проведете, вы не меня проведете. вы людям проведете и зарплату свою, получаете за ту работу, которую я вам предлагаю сейчас сделать. А я предлагаю собрать людей максимально в этом зале. И не отгораживаться от них своим офисом, место заключения которого никто не знает вашего офиса. Никто его, его в людей не найдет сегодня. Спасибо сегодня, кто в, в зале. Знают ли они где-то 194? кто там находится где-то да. Правильно, нашим? если я автопарк, мы, мы знаем, что автопарк. Но мы знаем, что автопарк мастерские ищем днем дорогу. Но мы не знаем, что автопарк есть центр Аместитель. юридический. Понятно, я не знаю, там центр есть. На каком этаже? <свет> на втором этаже живут? Далеко? На а? первом? <свят> на первом? На втором этаже <свят> живут? А вы на каком этаже живете? На первом. А так, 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 то, так. Так. Дійна, я, звісно, з цим соглашаюся, але я скажу, і не дадуть мені ознакувати, значить плохо слушали, тому що я вже другий і не третій раз виступаю під цим колективом. І хто не чув, що є центр у нас? Як тільки центр відкрився місяць, я тут виступав і розказував, що працює центр. Через пів року ми звітували про нашу роботу. Хто не чув, що працює центр? Скажіть мені, будь ласка, підніміть руку. А сколько у вас було в своєму? Сколько років на життя? Звернені з кількох. Сколько ви знаєте? Так, пана літику, давайте ми через... У, у, щоро... у, у, у нас немає Кутовський район, Балтський, у нас є 9 районів. Десь кількох звернені. З 9 районів, 9 -ти районів більше тисячі звернень. А, <клес> а знаєте, скільки жителів районів? Я вам скажу, 200 тисяч. Я вам скажу ще таку ситуацію, що з 1 вересня ми зараз ще працюємо, у нас така мала кількість, тому що в нас не було представництва. З 1 вересня по всій Україні відкривається бюро надання правової допомоги, це тут відділення центру. Ми на сьогодні день усіх дев'яти районах відкриваємо бюро. Мені дуже неприємно вас відбуватися. Ви принтери ви пробуєте? Давайте я погоджу це питання з, тому що не все від мене залежить, з кураторами проєкту, тому що ви є учасниками. І з вами особисто, з Два візочем, це питання не тут, до кінця дня Дякую, вийшло. Спасибо, Сергія, сидіти, сьогодні. Ми почали приймати документи на субсидію на топливо із траплений газ. Пожалуйста, мы всех вас проинформировали по и по сути работы этой. Пожалуйста, еще раз хочу сконцентрировать ваше внимание на том, что субсидии будут надаваться только через банковские установки. Потому что почтового сбора даже на 9 мая денег не дали. Это очень значительные средства, поэтому их сняли полностью. Не хватает денег оплачивать то, что положено, не говоря уже о почтовом. И все документы собирает уполномоченный представитель по сельским советам. Пожалуйста, каждого льготчика, не забывайте, что дети войны это тоже льгота, 25% каждого льготчика нужно проинформировать, что он имеет право выбрать что-то одно, или субсидию, или льготу. Если он получает субсидию, то с него снимаются льготы по новой постановке министра. Пожалуйста, ставьте их в известность. Если у вас какие-то проблемы возникают, звоните в любое время, я буду вам все объяснять. Я хотел спросить. Мы все идем на встречу почтальон. Арендная плата за почту, рубль, год. Вот. Сегодня они берут 10% или пусть, пожалуйста, едут открывая счет в банке. Это ну, нереально открыть счет в банке для того, чтобы получить Субсидії, так, да так. -да. Да. Це я тоже. У нас польщі сьогодні є зараз. Ні. Давайте, Михайло, можна є, да? так? Я по, по цих субсидіях хочу сказати. Значить, для того, щоб людина отримала, ну похило віку, там бабушка, будемо так говорити, вона повинна відкрити щодо в банку. Ну, і звісно, вона туди не поїде. ни один, ни один банк консультировался, ни один банк по доверенности не работает. То есть, должен лично человек быть спас, а потом открывать Вот Какая проблема? Да. Если мы Послушаем. там уже не открыть, пока не будет счет. Да, потому что счет не открыт и не принимает документы. Да. Проблема в том, что очень дорого почтовый сбор. Если человеку мы назначим 300 гривен субсидии, он 30 гривен, мы должны за него заплатить почтовый да, сбор. Деньги я, просто зависят на почте. У нас должен состояться предметный разговор. Если вы в своей работе можете с на каких то датом, положением, функцией, так это. Нет, мы просто столкнулись так, с проблемой, Там прописано порядок, о котором вы сейчас говорите, что надо отправлять М -м -м. Да -да. М -м -м. Если там прописано, что вы можете пользоваться услугами почты, М -м. давайте будем пользоваться услугами почты там, где речь идет о а категории людей, которые не могут действительно выезжать. Но я понимаю, что значит человеку 80 лет или 70 М -м -м. да, поедет в банк, и что он там банке будет делать. такие двери не знают. Поэтому, говорить. приглашаем следующую. Настоящую... Борис, вы в детали разбираетесь в вашем положении. головы слава. Я вас прошу, думаем о компромиссном решении. То есть, если у нас, например, весь населенный условно говоря, 5 тысяч человек, и это по 300 лет, как там 150 тысяч человек. Давайте тогда, может, кто то категорию людей возрастного определения, которые все-таки ставить с почты а те, которые могут ходить и бывать в городе, пусть не То есть вот, я предлагаю, да, да? все думают, и в том числе там присылаю почтальону, скажите, по какой причине мы его приглашаем, и мы назвали шитуры, я думаю, что это проблема будет. Спасибо за это. Если что, то еще предложение. Действительно, 30 гривен в 300 гривен Це не так дорого, як наняти машину і кожну бабушку привезти, а банки не беруть, тому що фотографії. При видаті карточки треба обов'язково особисто. Я думаю, може, якщо нічого не вийде. Може проработати з банками, вони зацікавлені в цьому питанні. Може вони можуть виїхати на міста. Мы ми с з Сергієм чем поговорили, і нам пришла идея провести День донора на місцевому уровне. Поэтому сегодня мы все запрошуємо в Центральну районну лікарню Ковченка, 76, за Я предлагаю першу кроку, не пристрати. Нам треба у нас має бути сформований свій банк. Мы сегодня начали,

нет, нет, нет. Сейчас эта масса Это друг другу. Раньше, раньше всякая группа, а сейчас это масса движет, масса отдельно. Сейчас такое время, что это происходит а в Куртинах, в Куртинах, а в Куртинах, где сельские субъекты будут ходить с лабораториями. Коллеги, где больше, В Куртинах, в мы на этом заканчиваем нашу работу. Делаем 5 минут перерыв. Голубь слова. Виктор Иванович, Николай Иванович. Эдуард Кремлевич, 15 лет. Хорошо. После перерыва. Спасибо. Спасибо.